Море перед завтраком, да? Короткое видео, чтобы его можно было отправить. Короткое. Все, заканчиваю. Чао. Это птичка так, что ли, поет? Мустафа. Кемер.
река, только никто не плавает. Угу. Пойдем туда. Ты видео снимаешь? Да. Ой, я позирую для фото, как всегда. Ну я ж тебя снял уже фото. Фото я ж тебя снял. Я готов. Ваня, Ваня, смотри, так. Не бомбит. Ой-ой! Это просто жестко. Мы уезжаем. Вот так море нас провожает.
Так 2 пальца об асфальт, да? Нужно 5. 5. Ветерочек пальмы-то видишь как задуваются. Вот они, корабли. Сейчас уйдут в море. Корабли пошли, что ли? Ну. Это уже не первый. Ну, не первый, конечно. Но это у тебя на солнце, видишь? Ну, я вижу, что на солнце. Корабли уходят, а мама глядит им вслед. Ай? Ну. Раньше я видел, по-моему, просто фонтан. Я что-то стоял, Ну вот, у нас нету видео, и поэтому не можем. Мы на 2-м этаже. на 3-м. На 3-м? Все.